Людям давали таку інформацію, що НАТО це ворог і ця машина потужно працювала. Що потрібно зробити дійсно на містах, які заходи, щоб на сайтах міських рад план заходів вивішувався? Якась інформація з населенням, тому що населення дійсно не поінформовано. Що для цього потрібно робити? Дякую. Ну, напевно, ми тим і відрізняємося зараз, що у нас вже суспільство не радянське і немає тієї вертикалі. І напевно треба подякувати за це цим рокам незалежності, що немає механізму пропаганди, агітації. Бо цей механізм можливо він дієвий був, так він був в цьому праві, але все ж таки це він передбачав деякий примус, і напевно це не дуже добре. Механізм публічної дипломатії він більш гнучкий і він. Дозволяє е, більш е, більше е, надає більш повноважень громад, саме громадським організаціям та е, окремим громадським діячам у цьому е, руслі діяти. Що е, що щодо влади? Я на жаль зараз немає інформації, як втілюється. Ця програма формування громадськості. Ви знаєте, що в 2008 році була затверджена програма формування громадськості урядом ще Тимошенко на 2008-2011 рік. І вона виконувалась в надавалися окремі гранти Міністерства освіти і науки, і на конкурсній тендерній основі розподілялись ці гроші, і вони йшли саме на інформування, саме на наукову сферу, на висвітлення подій, Загалом, такий проєкт був досить такий широкий. Але, на жаль, ця практика вона припинилася у 2010 році. І я знаю, що на, на той рік всі кошти пішли на Держтелерадіо і як її ми там займалися, і взагалі куди вони ділися, і що, от, що робить держава. так? Куди вони ділися, жодного звіту про це ніхто не дав. Как это делается? Для этого года, к сожалению, нет такой так же информации из этого периода. Подскажите, а почему тут НАТО, если Украина позиціонується как не блоковая страна? А в чем противоречие? Вопрос сотрудничества. Ну, Речь идет о сотрудничестве, а не о вступлении в альянс. Сотрудничать можно... Швейцария имеет давнюю традицию нейтралитета. И тем не менее, Швейцария активно сотрудничает с НАТО, Нейтральна країна Швеція, нейтральна країна Швеція вона має е, формат співробітництва з Альянсом з НАТО інтенсифікованого діалогу е, щодо набуття членства. Це нейтральна Швеція від 2005 року, так само, як і Україна. Тобто е, нейтральні країни, позаблокові країни це, напевно, вже трохи, е, трохи відходи в минуло. І бути нейтральним сьогодні це значить е, позбавити себе якогось шансу і е, шансу стати кращим, і, шансу е, зробити е, власну безпеку е, найбільш ефективним та, напевно, найдешевшим, до речі, е, е, шляхом. Бо розбудовувати власні збройні сили, самотужки, і, покладаючись лише на цю нейтральність та позаблока. Это да. да. тоже Обратите внимание на тезис, который подчеркивается, о котором забывает. Коллективная безопасность всегда дешевле индивидуальной. А? Прошу, Александр. Возьмите этот вопрос. Мы в чем конкретное различие просто сотрудничества и членства с Поставьте точки на ты. Да, хорошо. Я давайте начну. Что касается сотрудничества и членства, Кардинальное изменение, разница изменения. Понимаете, что процесс приобретения членства в альянсе он гораздо более сложный, более громоздкий и, и, ответственный. и ответственный, да, и предполагает огромное количество. Собственно, предполагает, что невыполнимо для Украины сейчас это профессиональная армия. У нас от армии нет. Мы не выделяем деньги на фактически достаточном объеме, чтобы прокормить нашу армию. А ну, тут надо как бы очень много вложить для того, чтобы что-то с этого иметь. А, кроме того, целый комплекс вопросов. Особенно болезненный вопрос для Украины – это коррупция. А, Украина по последнему рейтингу ворнала Молдову и заняла последнее место в Европе по коррумпированности. То есть никто коррупцию на такую коррумпированную страну никуда, никогда в жизни не возьмет. Ни в Европейский Союз, ни в НАТО. То есть большой цикл вопросов экономических, политических, политических обязательно, про которые говорил коллега Андрей, без согласия народа, одно время муссировался такой как слух о референдуме, да, то есть, возможно, есть смысл, возможно, нет смысла, но все равно согласия народа, пока не будет решена вот эта проблема информирования общественности, про которую мы здесь тоже говорим, никто никуда не будет вступать. Что касается сотрудничества. В чем пре преимущество сотрудничества? Преимущество сотрудничества в том, что мы проводим совместное учение. то, про что говорил Ильич Шибач, немножко в другом контексте. Э -э наши военные, они просиживают у себя как бы там, штаны свои военные, да, они, они становятся все менее и менее и менее профессиональными. И э -э такие мероприятия... Сибриз, конечно, это не натовское мероприятие, которое было у нас как бы, в Одессе да, в этом году. Это не натовское абсолютно мероприятие, там участвовал порядка 12 стран и среди стран покажется был Тунис и, и и же с ними то есть там очень много стран участвовало которые не входят в нас однако эти учения они помогают нашей армии быть более эффективной это что касается армии что касается других вариантов сотрудничества про которые сегодня говорили экологический мониторинг кто бы кто бы нам еще помог этим заниматься. Есть проекты Европейского Союза, есть проекты НАТО. Есть такая программа у НАТО, называется «Наука ради мира». Знаете, есть «Партнерство ради мира», там где большой, большой проект, а это у нас есть «Наука ради мира». Именно по этой программе выделяются большие деньги, и конкретно на этот год продолжается выделение средств на мониторинг бассейна реки Припять, Припять. Припять и, потому, чернобыльской что, и Чернобыльской зоны, потому что ну, вопрос нас, который затрагивает более всего, то есть сотрудничество, оно более, более гибко предполагает меньший формат, но тем не менее продуктивно. И то, что сейчас делается, формат сотрудничества. Одно уточнение. Когда мы э, говорим о сотрудничестве, то Украина и Альянс договариваются на каких принципах, с какой целью мы сотрудничаем. Если мы говорим о вступлении, то и, э, даже формально отличается, потому что план на будь это совсем другой документ, и там формулируются, да, формулируются четкие стандарты во всех сферах, которым мы должны соответствовать, вот. И тут все намного жестче. Вот стандарты, если мы бы подписали в свое время план на будущее членство в альянсе, нам бы сразу вот такую пачку документов дали по всем сферам, чему мы должны соответствовать и когда мы должны этого достичь. А в сотрудничестве там идет совсем другой формат. Ну давайте мы, один уже пройти, мы в один уже працюем, а в один уже давно хочешь Прошу. Зараз Україна співпрацює з НАТО у сфері боротьби з відмиванням броних коштів, контрабандних наркотиків і зброї та незаконних перемещень людей, у сфері розвідки, у сфері безпеки. Чи є ця співпраця плідною та дієвою на вашому полі? Безусловно, вона дуже ефективна і вона дуже нужна. Как уже говорили, в современном мире военные риски отходят на второй план. И именно вот такие неконвенционные угрозы безопасности, то есть там торговлей людьми, торговые наркотиками, она сейчас эти угрозы выходят на первый план. И надо отметить, что в этом плане действий, если его внимательно почитать, там очень большой блок, как раз относится к сфере компетенции СБУ, то есть НАТО очень тесно сотрудничает как раз с нашими спецслужбами, с нашей разведкой. Есть там каждый год проводятся какие-то специальные семинары. В прошлом году подобный семинар как раз проводился в Донецке. И мы можем наблюдать на примере вот этого сотрудничества между органами, которые борются с этими угрозами, в том, что как раз сотрудничество с НАТО помогает Украине, в том числе и в этой сфере. Я у мене немає сумнівів, що розмова ще продовжиться, ексклюзивні запитання і так далі. Ми відпрацювали більше години, нам треба закінчуватися, ще буде кава. Хоча мені хотіла сказати, коли на диме вже окремо. Коли прес-клуб сповіщав своїх колег про цю зустріч про її тему, нас запитували, агітувати будете. Ми не хочемо ми дуже, Нам би дуже хотілося, щоб ця важлива тема була більш зрозумілою. Тому ви визначили саме аспекти цього обговорення більш конкретно за програмою? Для всіх, абсолютно, і тих, для кого авторитет поет хуняю, і тих, для кого дуже важливі, важливі соцдослідження, для всіх, для нас, тому що ми тут живемо і тут будуть жити наші діти і внуки. Всім дякую. На все добре. Ja, yep.